Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Старый мороз и молодой морозец. Литовская народная сказка. Жил старый мороз, и был у него сынок, молодой морозец. И такой хвостун был этот сынок, что и захочешь рассказать, да не расскажешь. Послушать его, так умнее и сильнее его на всем свете никого нет. Вот раз и думает этот сынок, молодой морозец: старый стал мой отец, плохо свое дело делает. Я и молодой, и сильный, куда лучше могу людей морозить. От меня никто не спасется. Со мной никто не справится. Всех одолею. Пустился молодой морозец в путь. Принялся выискивать, кого бы это заморозить. Вылетел на дорогу и видит. Едет в повозке на сытой лошадке пан. Сам пан толстый, шуба на пане меховая, теплая, ноги ковром укутанные. Осмотрел морозец пана, засмеялся. Думает, кутайся, не кутайся, все равно от меня не спасешься. Старик, отец мой, может быть, и не пронял тебя, а я так пройму, что только держись. Ни шуба, ни ковер не помогут. Подлетел морозец к пану и давай его донимать. И под ковер забирается, и в рукава влезает, и за воротник пробирается, и за нос щиплет. Приказал пан своему слуге погонять лошадь. Не то кричит: замерзну я. А морозец еще пуще донимает, еще больнее за нос щиплет. Пальцы на ногах и руках леденит, дышать не дает. Пан и так, пан и сяк, ежится и жмется и вертится на месте. Погоняй, кричит, погоняй скорее. А потом и кричать перестал, голос потерял. Приехал пан в свою усадьбу, вынесли его из повозки чуть живого. Полетел молодой морозец к отцу, старому морозу, и стал перед ним хвастаться. Вон я какой, вон я какой! Где тебе, отец, за мной угнаться? Смотри, какого пана я заморозил! Смотри, под какую теплую шубу я пробрался. Тебе под такую шубу ни за что не пробраться. Тебе такого пана ни за что не заморозить. Усмехнулся старый мороз и говорит: хвостунишка ты, подождал бы своей силой да удалью хвалиться. Верно, заморозил ты толстого пана, влез к нему под теплую шубу. Да большое ли это дело? Вон, смотри, едет тощий мужик в дырявой шубенке да на тощей лошаденке. Видишь ты его? Вижу. Едет этот мужик в лес дрова рубить. Попробуй-ка ты его заморозить. Если заморозишь, поверю тебе, что и в самом деле ты силен. Вот невидаль, отвечает молодой морозец, да я его вмиг заморожу. Взвился морозец, полетел мужика догонять. Догнал, напал и давай его донимать. То с одного боку налетит, то с другого. А мужик едет себе, да едет. Стал морозец его за ноги хватать. А мужик соскочил с саней и побежал рядом с лошаденкой. Ну, думает, погоди, уж я тебя в лесу заморожу. Приехал мужик в лес, да принялся елки до березы рубить. Щепки во все стороны так и летят. А молодой морозец покоя ему не дает. И за руки, и за ноги хватает, и за ворот пробирается. И чем больше старается морозец, тем сильнее мужик топором размахивает, тем сильнее дрова рубит. Разогрелся так, что даже рукавицы снял. Долго нападал морозец на мужика, наконец устал. Ладно, думает, все равно я тебя одолею. Проберу тебя до костей, когда ты будешь домой возвращаться. Подбежал к саням, увидел рукавицы, да и забрался в них.
Сидит и посмеивается. Посмотрю-ка я, как это мужик свои рукавицы наденет. Они так одервенели, что в них и пальцы просунуть нельзя. Морозец в мужичьих рукавицах сидит, а мужик, знай, все рубит да рубит. До тех пор рубил, пока не наложил полный воз верхом. Теперь, говорит, можно и домой возвращаться. Взял тут мужик свои рукавицы, хотел было их надеть, а они как железные. «Ну что будешь делать?» – посмеивается про себя молодой морозец. А мужик, как увидел, что рукавицы надеть нельзя, взял топор и принялся бить по ним. Мужик по рукавицам обухом тук да тук, а морозец в рукавицах ох да ох. И так крепко мужик помял бока морозцу, что тот чуть жив убрался. Мужик домой едет, дрова везет, на свою лошаденку покрикивает, а молодой морозец к отцу ковыляет. Сам охает. Увидел его старый мороз, стал посмеиваться. «Что это ты, сынок, еле идешь?» Уморился, пока мужика морозил. «А что это, сынок, молодой морозец, так жалобно охаешь? Да уж очень больно мужик бока намял». «Это тебе, сынок, молодой морозец, наукой будет. С панами-бездельниками не мудрено справиться, а вот мужика никогда и никому не одолеть. Запомни это». Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.